Ольга Бергольц. Я говорил с тобой под свист снарядов, угрюмым заревом озарена. Я говорил с тобой из Ленинграда, страна моя, печальная страна. Гражданский злой, неукротимый ветер, мое лицо закинутое бьет. В бомбоубежищах уснули дети, ночная стража встала у ворот. Над Ленинградом смертная угроза, бессонной ночи, тяжек день любой. Но мы забыли, что такое слезы, что называлось страхом и мольбой. Я говорю, нас, граждан Ленинграда, не поколеблет грохот канонад. И если завтра будут баррикады, мы не покинем наши баррикады. И женщины с бойцами встанут рядом, и дети нам патроны поднесут. И над всеми нами задветут старинные знамена Петрограда. Руками сжав обугленные церкви, такое обещание даю. Я, горожанка, мать красноармейца, погибшего по стрельбе в бою. Мы будем драться с безобразной силой. Мы одолеем решение зверей. Мы победим, клянусь тебе, Россия, от имени российских матерей.